Друзья, заранее прошу прощения. Быть может, и не время вспоминать, но я вот вспомнил. Вспомнил все мгновенно. Деревню нашу, дом, отца и мать. Отец и мать мне часто говорили: «Сыночек, милый, к Богу обратись». Ежедневно обо мне молились, но я любил совсем иную жизнь. Вино, друзья и сотни развлечений мне ослепили сердце и глаза. И ослепленный с диким наслаждением смотрел я в рюмку, а не в небеса. Молитвы для меня страшнее яда были. О Боге я и слышать не хотел. Летели дни, я жил в грязи и в пыли, и думал я, что это мой удел. Мне не забыть, наверное, вовеки тот страшный день. Отец мой умирал, из материнских глаз слез вытекали реки, а я стоял хмельной и хохотал. Ну где же Бог твой? Что же Он не спасает? Он исцелитель, что ж ты не встаешь? Без Бога люди так же умирают, и ты, отец, как все в земле сгниешь. Он улыбнулся и сказал сердечно: «Я жив еще, сынок, а ты уже мертвец. Но знай, что мертвым ты не будешь вечно, и вскоре воскресит тебя Творец». Отца похоронили, мать молилась, в тройне молилась о душе моей. Потоки слез, что за меня пролились, я буду помнить до скончания дней. Ну а тогда я думал по-другому, была противней мать мне с каждым днем. И вот однажды я ушел из дома глубокой ночью, словно вор тайком. Тогда кричал я: «Вот она, свобода! Теперь я волен в мыслях и в делах!» Не знал тогда я, что жизнь — это болото. Ступил на кочку и увяз в грехах. И жизнь меня как щепку закружила в водовороте суеты и зла. Вначале хорошо кружиться было, но вскоре закружилась голова. И вскоре стал ужасной, страшной мукой мне каждый круг и каждый оборот. Я волю напрягал, ум и до боли руки, но жизнь — водоворот, водоворот. Друзья, какое лживое, обманчивое слово, в водовороте самый первый круг. О, если б жизнь моя могла начаться снова, со мной был единственный и самый лучший друг. Круг развлечений, в золото одетый, как ярок он, меня он ослепил. Я был слепцом, не видел рядом света, и в страшном мраке по течению плыл. Вино, источник зла и тысячи лишений, приятный вкус, о, скольких он сгубил. Но есть источник жизни и спасения, не пил я из него, а из бутылки пил. Но кто же мог спасти меня от смерти, от всех грехов, влекущих так на дно? Не человек, не человек, поверьте, но ответьте, кто же? Ну ответьте, кто? Метался я, не находя ответа, и вот однажды, летом, в сильный дождь, на улице я друга детства встретил. Увидел земляка, почувствовал я дрожь. Пристал предо мной милый образ, глаза печальные и мокрые всегда. Забилось сердце, задрожал мой голос, а вырвались бездушные слова. Ну как там, мать, меня хоть вспоминает? Наверное, давно уж прокляла. Хотел заехать все, да времени хватает. Сам понимаешь, то работа, то дела. Дела, работа, помолчал бы лучше. Твои дела не трудно угадать, я расскажу. Но только сердцем слушай о том, как позабыла тебя мать. Когда ты скрылся, мать твоя от горя вся посидела, ведь тобой жила, и каждый день в любую непогоду шла на распутье и тебя ждала. Ну а когда стоять была не в силах, когда она в постель совсем слегла, кровать к окну подвинуть попросила, смотрела на дорогу и тебя ждала. Его слова стремительным порывом с души сорвали равнодушие в раз. Я задрожал и прошептал пугливо: «Скажи, что с ней? Она жива сейчас?» «Сейчас? Не знаю». Уезжал, дышала, в бреду шептала странные слова: «Сыночек, милый,
ты пришел, я знала, а ты работа, говоришь, дела. Я побежал подстегнутый, как плетью, одним желанием жгучим, как огнем, увидеть мать, не опоздать, успеть бы упасть пред ней, раскаяться во всем. Вокзал и поезд, и одно лишь слово в висках стучало молото сильней. Хотел не думать я, но все напрасно, снова я слышал лишь одно: скорей, скорей, скорей. Вот поезд встал, я вышел, от волнения меня трясло, и что-то жгло внутри. Я в ночь шагнул ужасной, страшной тенью от пламени, горевшего внутри. Знакомая дорога и деревня, и только незнакомый сердца стук. Вот кладбище, за кладбищем деревня, могилы, и отца я вспомнил вдруг. И ноги как-то сами повернули, и в тишине, зашелестев листвой, меня к его могиле потянули, заросшей и заброшенной тропой. Я шел, до боли напрягая зрение, склоненная березка, значит, здесь. Впервые в жизни стал я на колени, прижав к щеке холодный мокрый крест. Отец, прости безумную ошибку. Ты прав, ты жив, стоишь ты предо мной, твоя улыбка, а я зловонный, сгнивший, мерзкий труп. Но я заботой и любовью к маме сотру все прошлое, клянусь тебе, и ты, мой папа, будешь в сердце с нами. А если мать уже в земле, и сердце снова бешено забилось, я оглянулся, тьма, низги кругом, и вдруг луна окрестность осветила, и я увидела рядом свежий холм. И лишь луна и звезды только знают, как я со стоном на могилу пал, и мамин холмик обнимал, рыдая, и землю по сыновьи целовал. Ты слышишь, мамочка, ты слышишь, дорогая, не надо, не молчи, открой уста, давай молиться вместе, дорогая. Ты слышишь, мамочка, ты слышишь, умоляю, слышишь, встань. Но холм молчал, дыша могильным тлением, кругом ни звука, словно мир уснул. И вдруг я понял, кто мне даст прощение, и с воплем к небу руки протянул. И эта ночь последней стала ночью моей безбожной жизненной ночи. Она открыла мне слепые очи, и я увидел снова новый мир. С тех пор живу я с Господом Иисусом, моя в нем жизнь и радость, чистота. И тысячи раз сказать не побоюсь я, что я не мыслю жизни без Христа. Когда я вижу пред собой картину, заплаканную, сгорбленную мать, а рядом гордого, напыщенного сына, от всей души мне хочется сказать: вы, матери, имеющие сына, прострите ваши руки к небесам и верьте, что молитвы ваши сильны творить и после смерти чудеса. Вы, сыновья, забывшие о Боге, взгляните на молящуюся мать и станьте рядом, чтоб своей дороге вам эти слезы не пришлось пожать.